Удивительно, сколько в мире красивых и на вид необычных растений, которые мы вполне можем выращивать на своих приусадебных участках. К сожалению, о многих из них мы почти ничего не знаем. В этом видео я хочу рассказать об одном пока еще редком для наших садов растении, которое способно не только украсить придомовую территорию, но и удивить всех ваших гостей и соседей. Называется это чудо эукомис. Необычность этого растения в том, что его красивые крупные соцветия длиной около 30 см, которые красуются на высоких прочных цветоносах, на вид очень схожи с ананасом. Поэтому эукомис еще прозвали ананасной или хохолковой лилией. Оказывается, этот эффектный и на вид экзотический многолетник относится к семейству спаржевые. Его пышные соцветия возвышаются на толстых метровых стеблях. Их окраска может быть разной, в зависимости от вида и сорта. Сочная ярко-зеленая листва с интересным волнистым краем достигает 50 см в длину и является уже сама по себе украшением. А самый верх цветоноса венчает причудливый хохолок, то есть пучок из узких листочков, напоминающий плод ананаса. Такие необычные на вид растения смогут стать редким украшением и главным акцентом любой клумбы. Их яркие, привлекающие внимание цветы не оставят никого равнодушным. Мимо посадок эукомиса просто так не пройдут даже совершенно равнодушные к цветам люди. Многих притягивает их необычный экзотический вид, который так и хочется рассмотреть поближе. Друзья, поделитесь, пожалуйста, в комментариях своим мнением об этом интересном растении. Возможно, вы уже имели опыт его выращивания. Я также буду благодарна всем вашим советам и лайкам. Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы всегда быть в курсе выхода новых видео. Эукомис красиво сочетается с разными растениями. Особенно эффектно он выглядит высаженный группами по несколько штук. Но для того, чтобы ананасная лилия радовала вас обилием крупных соцветий, ее луковицы лучше высаживать именно на солнечных участках, прикрытых от холодных сквозняков и порывистого ветра. Прелесть этого универсального растения в том, что ананасную лилию можно с успехом выращивать не только в цветнике, но также и в домашних условиях. Только вот горшок для хорошего развития его луковиц потребуется довольно объемный. Для комнатного выращивания можно посоветовать более компактные низкорослые сорта. Одним из популярных низкорослых сортов является сиреневый эукомис кона. Эти растения не только красивые, но и универсальные. Они и цветут гораздо дольше по сравнению с другими луковичными культурами. Любоваться их очаровательными соцветиями можно не менее 2 месяцев. Цветы ананасной лилии также используют для составления экзотических букетов. Еще один компактный сорт, у которого цветоносы не превышают высоту 50-60 см, это эукомис нани. Такие растения смогут украсить любую клумбу, альпинарий и ваш домашний интерьер. Только представьте, пышное соцветие хохолковой лилии насчитывает более 100 очаровательных ярких цветов. И весь этот роскошный букет венчает причудливый хохолок из ярко-зеленых удлиненных листьев. Кстати, в переводе с греческого эукомис означает «красивоволосый». В сад луковицы эукомиса надо высаживать только после того, как минует угроза ночных заморозков. Раньше середины мая этого делать не стоит. Если же луковицы уже начали прорастать, а за окном еще теплой погоды в скором времени не предвидится, то их лучше высадить в глубокий горшок с рыхлой почвой. Верхняя часть луковицы не должна быть покрыта землей, это важно. С приходом устойчивого тепла эукомис высаживают на подходящее, самое видное и светлое место на клумбе. Пышные кустики ананасной лилии
Красиво выглядят даже за счет своей длинной раскидистой листвы, которая декоративна вплоть до прихода осенних морозов. Такие посадки будут эффектно смотреться вдоль садовых дорожек. Из них также можно создать яркий цветочный бордюр или центральную, привлекающую внимание композицию. Перед посадкой луковиц очень важно на дно посадочной ямы уложить слой дренажа, например, битый кирпич или керамзит. Застой влаги в земле приведет к загниванию луковиц. Субстрат должен быть не только питательным, но и рыхлым. Его готовят на основе хорошо перепревшего компоста или чернозема, питательной садовой земли, отлично подойдет листовой перегной, и речного песка. Необходимо, чтобы луковицы в земле как можно лучше развивались, а для этого им крайне важна органическая питательная земля и хорошая влага и воздухопроницаемость. Поливать посадки эукомиса стоит умеренно. Однако с появлением цветоносов поливы постепенно увеличивают. Для подкормок используют комплексные минеральные удобрения для луковичных. Цветет хохлатая лилия волнообразно 2–2,5 месяца, примерно с июня по август. Очень красиво будут смотреться на одной клумбе разные сорта эукомиса, среди которых встречаются розовые, белые, салатовые и даже пурпурные соцветия. Увядшие цветоносы обрезают, после чего сокращают полив. С приходом осени важно успеть вовремя выкопать луковицы, то есть до появления первых ночных заморозков, так как в садах средней полосы это растение не зимует. А вот в более южных регионах этого можно не делать, а просто прикрыть место посадки опавшей листвой или еловым лапником. После выкопки луковицы промывают от земли, дезинфицируют в растворе фунгицида или в розовом растворе марганцовки и просушивают. Затем их помещают в бумажные пакеты и отправляют на хранение в прохладное место. Это может быть овощной отсек холодильника или неотапливаемое помещение. Важно, чтобы температура воздуха не превышала 10 градусов тепла. Эукомис довольно необычная, во многом экзотическая, но совершенно несложная культура в выращивании. При желании вырастить такое растение под силу даже начинающим цветоводам. Зато массу восторженных взглядов и откликов, а также удовольствие от созерцания подобной редкой красоты вы получите несомненно. И уж точно удивите всех своих гостей и соседей. А если вам эта информация была хоть немного полезной, не забудьте, пожалуйста, поставить лайк. И до новых встреч на нашем канале.